Всем привет, salut à tous, это Ого, и в этом видео я вам расскажу о слитных артиклях, артиклы контракты на французском языке. Это звучит страшно, но увидите, это не так сложно. И в конце видео я вам расскажу об одном правиле, которое вы не встретите в учебниках почему-то, но которое, на мой взгляд, очень важно. Поехали! Слитные артикли «у» и «ос» из в конце образуются из-за сливания предлога «а» с определенным артиклем. Я сказал определенный. Вот. То есть на французском нельзя сказать «алле», надо сказать обязательно «у» без «x» в конце, потому что это единственное число. А во множественном числе, то есть «а» плюс «ле» будет «у» с «aux», потому что множественное число, повторяю. Это не так сложно, надо просто запомнить это маленькое правило. «А» плюс «ле» будет «у», «а» плюс «ле» будет «у». К примеру, я иду в магазин, не скажется «je vais à le magasin», нет, сливается и будет «je vais au magasin». Конечно, комбинация «а» плюс «ла» возможна, то есть для женского рода нет сливания. Я возвращаюсь домой, je rentre à la maison. Не говорите «je rentre aux maisons», иначе это значит, что дом, maison принадлежит мужскому роду, а на французском это не так. La maison, женский род, тогда je rentre à la maison. И с неопределенным артиклем тоже нет проблем. Например, я думаю об одном каком-то магазине, je pense à un magasin, à un. Или во множественном числе, я думаю о каких-то магазинах, je pense à des magasins. À des и à un, и еще à la говорятся без проблем. С этими чуть сложнее я объясню все, что надо. Сливание такое. «de» плюс «le» дает «du», «de» плюс «le» дает «de», как неопределенный артикль, да. То есть определенный артикль после сливания с предлогом «de» становится «de». То есть звучит как неопределенный артикль, это очень большая ловушка. Например, я говорю об одном определенном магазине, je parle du magasin. Или во множественном числе, je parle des magasins. Не je parle de le magasin, нет, je parle du magasin. Je parle des magasins, а не de les. Но je parle des magasins, это все еще определенный артикль. Это слитный определенный артикль. И проблем с женским артиклем нет. Je parle de la maison, de la говорится, и это правильно, я говорю о доме. Но есть несколько заблуждений с этими примерами. C'est la porte de la maison, c'est la porte d'une maison, c'est une porte de maison. Je parle de maison, je parle des maisons. В чем разница? C'est la porte de la maison. La porte определена, la maison определена. То есть это определенная дверь определенного дома, например, дом, в котором мы живем. А второй пример, c'est la porte d'une maison. То есть это дверь определена одного какого-то дома. Вот. Надо будет сравнить с следующими примерами. Третий пример, c'est une porte de maison. Заметьте неопределенный артикль перед porte. C'est une porte de maison. Это просто значит, это домашняя дверь. Мы просто уточняем, что это за дверь, какой тип. И еще есть, на самом деле, дополнительный пример. C'est la porte de maison. Это то же самое, что une porte de maison, но с определенной дверью. Например, вы говорили про эту дверь домашнюю раньше, и теперь вы это снова говорите в речи, то это будет определенный предмет. Тогда это будет c'est la porte de maison, dont je t'ai parlé. То есть домашняя дверь, о которой я тебе говорил. И два последних примера очень связаны, очень тесно связаны. Это je parle de maison и je parle des maisons. Je parle de maison, это просто я говорю о неопределенных домах. Например, мне сейчас хочется переехать, тогда я говорю о домах. J'ai envie de déménager, alors je parle de maison. О каких домах мы не знаем, они неопределенных. А наоборот, je parle des maisons. Это определенный артикль. То есть я говорю о домах определенных, то есть, например, домах, которые как находятся передо мной. Вот. Тогда можно заключить, что de plus les становится de, а de plus de становится de.
И на этом все. Я знаю, что это вообще не легкое видео, поэтому я вам советую написать мне свои примеры с контекстами в комментариях. Я проверю, я отвечу и так далее. Но я надеюсь, что это видео вам понравилось и помогло. Если все еще у вас есть вопросы, задайте их в комментариях, конечно, я вам отвечу. И да, подписывайтесь, делитесь с друзьями, ставьте лайки. Это помогает развитию канала, вам не сложно, мне приятно. Удачи с английским языком, салют и пока!